Кто такой сиреноголовый? Перед тем, как расскажу, подпишись и поставь лайк. А мы начинаем. Это персонаж мифов, существо, которое зародилось в радиации. Говорят, что это был человек, который не успел спастись от взрыва атомной бомбы. Этот человек хотел предупредить людей о взрыве и взял несколько громкоговорителей, чтобы услышало больше людей, но было поздно. Он лежал в сырой земле, перед его головой были динамики и много сломанных веток деревьев. Из-за радиации все это срослось с головой и телом, и он приобрел длинные худощавые формы 12 метров. Теперь он не видит, а заманивает людей своими ужасными мелодиями, чтобы откусить им головы, в надежде вернуть свою. Likey